От чистого сердца, простыми словами. Давайте, друзья, потолкуем о маме. Мы любим ее, как хорошего друга, за то, что у нас с ней все сообща. За то, что когда нам приходится туго, мы можем всплакнуть у родного плеча. Мы любим ее и за то, что порою становится строже в морщинках глаза. Но стоит с повинной прийти головою, исчезнут морщинки, умчится гроза. За то, что всегда, без утайки и прямо, мы можем доверить ей сердце свое. И просто за то, что она наша мама. Мы крепко и нежно любим ее. Я люблю свою маму, потому что она ухаживает за мной. Я желаю то, что мамы всегда были мне хорошими, чтобы у нее всегда все мечты сбывались. Я люблю то, что она всегда ухаживает за мной. Дорогая мама, желаю тебе всего хорошего, чтобы ты каждый день улыбалась и не грустила. Дорогая мама, живи долго и счастливо, не грусти и не болей. Моя любимая мамочка, я тебя поздравляю с Днем Матери. Ты самая лучшая на свете. Я тебе желаю счастья и здоровья. Мамочку любимую люблю и поздравляю. Пусть тебе закреет солнышко золотыми лучами. Я целую твои руки, моя родная. Ты нежнее всех на свете, я точно знаю. В мире нет тебя дороже. В моем ты сердце, обними меня покрепче, хочу согреться. Мама, будь всегда со мной рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Ты слышишь, мама, будь всегда со мной рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Только ты всегда поддержишь и успокоишь. И от зависти и злости меня укроешь. Я люблю тебя, ты ангел, тобой живу я. С благодарностью я руки твои целую. Свет в окне, мы вместе, на душе светло. Мамочка родная, как с тобой тепло. Я молюсь ночами, чтобы ты жила, чтобы ты здоровой, мамочка, была. Жизнь не подарила, мамочка моя, больше всех на свете я люблю тебя. Хочу поздравить всех мам с этим праздником. Слов таких нет, чтобы вас поздравить. Но запомните одно, вы у нас всегда будете в сердцах. Дорогие наши мамы, дорогие наши тети и дорогие наши бабушки, спасибо вам большое за вашу заботу, за вашу искренность и за все, что вы для нас делаете. В этот день, то есть в День Матери, мы желаем вам хорошо отдохнуть, так, как не отдыхали вы раньше. Поздравляю тебя, мама, с Днем Матери. Желаю тебе больше улыбаться, чтобы всего было хорошего. Хочу поздравить всех мам с этим праздником. Слов таких нет, чтобы вас поздравить. Но запомните одно, вы у нас всегда будете в сердцах. Мама, мама дорогая, в этот День Матери я хотел тебя поздравить бы, чтобы... Я хотел тебя поздравить, и чтобы у тебя было много счастья. Мам, я тебя поздравляю с Днем Матери, желаю счастья, добра, успехов в жизни, чтобы у тебя все получилось. Хочу поздравить свою маму и бабушку и поблагодарить их за то, что они вырастили меня и воспитали. Мама, я тебя поздравляю с Днем Матери, желаю счастья, здоровья, оставайся всегда такой прекрасной женщиной. Мама, поздравляю тебя с Днем Матери, я тебя очень люблю и спасибо за то, что ты есть. Я желаю тебе всего самого хорошего, счастья, много путешествий и чтобы все твои мечты сбывались. Мы желаем счастья, здоровья и всего хорошего всем мамам. Дорогая мама, поздравляю тебя с твоим праздником. Желаю тебе всего самого лучшего. Спасибо, что ты у меня есть. Я тебя очень сильно люблю. Живите долго и будьте здоровы! С праздником, мамочки милые! С праздником вас, дорогие! Добрые, нежные, светлые и бесконечно родные! Дорогие мамы, поздравляю вас с этим прекрасным днем. Желаю вам хороших и послушных детей. Рука, качающая колыбель, правит миром.
Поздравляю всех с Днем Матери, желаю всем счастья и любви. Дорогие мамы и бабушки, поздравляю вас всех с праздником. Оставайтесь такими же любящими и заботливыми, и будьте всегда на позитиве. Только мамы нас любят не за что-то, а просто. Только лишь потому, что мы есть, мы живем. Только к мамам идем мы по важным вопросам. Только им свои беды, проблемы несем. Посвящаем мы мамам успехи, победы. А в День Матери, в праздник любви, мы желаем, чтоб их миновали все беды, чтоб их дети им только лишь счастье несли.